Я да, да, да. у нас есть Петр Верзилов, человек надежды Толоконникова и в Сибиру, mm -hmm. телефоном. Петр, вы нас слышите? Слышу, да. Добрый день. А мы вас очень плохо слышим, ну я, например. Можно немного? А Нормально. Работаю. да. Скажите, где вы находитесь? И э, вы возле больницы, наверное, вашей жены. Что там сейчас происходит? А в данный момент уже какой-то четвертый час ожидать, то есть, э, действительно, несколько процентов тянутся. Вот утром а, в а, Нижнем Новгороде внезапно посетили Машу Альбутину, ее посетили очень драматично, посетили в Черную Волгу, некоторое время катали по Нижнему Новгороду, а потом, э, собственно, в офисе у знакомых правозащитников. Да, вот, собственно, здесь тоже такая достаточно драматичная и напряженная ситуация. Огромная вот, толпа журналистов. Вот, в страшном Сибирском морозе уже много часов ждет надежду, но вот как-то пока никак не выпускают ее. <съel> <съel> Плохо вас слышно, но я так поняла, что поняла, что очень много журналистов ждут на морозе, и ее еще не выпускают. Да, это я пока... Вам удалось, кажется, пообщаться с надеждой, и насколько нам объяснили, вы отнесли, отнесли ей платье. Зачем платье и что еще там было в передаче? А, да, я передал одежду для а, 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 того, чтобы Надя могла, вот она спросила что-то, что, в чем она могла бы, так сказать, переодеться перед освобождением, вот какие-то такие вещи, передавал подарки для тех девушек. З которыми надя сидить в, в, в одному новогодні отделении в тюремной больнице, і вот разные подобные новогодні вещи, которым там в тюрьмі должны бути радости. Огромное спасибо. Сибир, з Сибіру на не просто з Росії, а з Сибіру з під лікарні, находится знаходиться Надя Толоконникова, учасниця феміністичного панку гурту Пусірают.